Господа тех, Техно... Тех, техно... Да, Технозон а, И Олена, как Бонни и Клайд вместе со своим сыном Варьком Ограбили... Ограбили вчера цветочный магазин Госпожи Французки Судя по записям, которые... Судя по записям, которые у меня здесь показаны Среди предметов украли банку да, пива, на которая находилась что-то там. Моё. Бля, ну уже бишь правдоподобно. А то квитковый Вот. А, банку потом... Брок. Потом... И шо? потом а, две пачки прокладок. Это технозона! И и, и на, на одном на одном из кактусов были замечены коричневые точечки. Судя О, по будущей Марик. экспертизе, судя по будущей экспертизе, это что то что-то что явно выделяющееся. Да да, да, да. Итак, собственно, с кого бы начать? Господин Люцифер, Спасибо, вы пожалуйста. хотите, чтобы ваша жертва первая рассказала, или же вы скажете все вместо нее? Ну, давай, скажем, жертва, пусть она расскажет, что как было, а дальше я уже начну свою работу. Госпожа жертва, если вы можете выйти, выходите, если вы не можете, можете прямо оттуда рассказывать, что произошло, э, собственно, от... расскажите нам. Угу. Так, ребят, поместите давай, давай, Я зранку повертаюся на роботу мою прекрасну квіткову лавку, і я помічаю, що моє улюблене пиво завалить свій рот, будь ласка, дякую. Що? Ти шалі. Це моє ти улюблене говориш, пиво, яке я п'ю на на зранку для того, щоб посміхатися клієнтам, вони заїбали. Його немає, немає настрою, що мені робити. І в цей а момент я розумію, є? я розумію, що прокладки, які е, я залишила, е, купила вчора, тому що у мене почалися ці дні, і я приходжу, я знаю, що вдома вони закінчилися, я приходжу на роботу для того, щоб їх використати. Їх теж немає. Як мені жити? Пане суддя, ви мені скажіть. Мій кактус. Мій, це, це мій Ігарьок. Мій, от як, його зґвалтували просто. Як мені я після, кажу, після я такого я жити? <реш> Пане суддя. Як після такого жити? Як можна назвати цих людей людьми після такого? Протестую! Пане судя, суд не лікар, можна називати не людей нелюдьми. Бо будь-яка навіть сама погана людина є людиною. <реш> Та це тварі! Ти, блядь, обіцяла на травицьці на моїй посидіти. Тихо. пане суддя, дозвольте виступити. Секундочку. ви закінчили жертву? Так. Не дозволяйте. Спочатку ви сідаєте. Сторона обвинувачена. Так, сідайте, прокурор, ваше слово. Ви ты адвокат, сперте, на Адвокат, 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 ведіть, відідіть. Ще рано, прокурор, зв'язку. Рано. Ты адвокат, іди отсюда, блядь. Хто его не связан уведу? Ладно. Діоми так, так Мені, пане суддя, прошу замітити і обрати внимание на нік цього прекрасного челіка, Ціркнозона. В, в нього на судьбі написано, що він має сидіти на зоні. Але це діло не зовсім стосується. почнемо з того. У нас а, три обвинувачення, а саме: виклика бутилки пива. Всі ми розуміємо, хто це згубив Улюблена, мені, Улюблене, ялій. Улюбле улюблене пиво. Тише, тиша, тиша. Улюблене пиво. Далі, викрадення, прокладок. Теж розуміємо, хто це згубив Ну і кактус. Не будемо тикати пальцями. Подивіться на <рігла> його лице! Думаю, всі розуміють, <рігла> хто винуватий з кактусом. Мов живенький! А він ще й син. Пане суддя, я думаю, тут все дуже очевидно. Але також я зараз схожу за доказами, а ви ще маєте ходити за доказами гедовськи, Принесіть записи з камери. Так, пока вы приносите записи с камеры, че, сідайте. И я, хочу, і, а -а -а. І, собственно, адвокат я ви ви виходьте. Тисячу, я судмедексперт, і и я. я вы ви, ви адвокат, в... потому что судмедэксперт нам не понравится, вы адвокат. не Я маю экспертизу з тесту ДНК и тест ДНК показав, що кал, який був помічений. Чи не кактус Тихо! Кал, який був помічений на кактусі, на лезов

<с doit> я буду запрашивать и далее. Чё ты радуешься? Нас прибыли ебали сейчас только. Да, он Там адвокат должен все переделать, эта фигня. У меня такой вопросик: а где подтверждение тому, что это все фигня? Я там, я там, я там написал. Я так вижу. Ага. Там ап, опечатки, опечатки, опечатки сидеть с потому что это все неправда. На секунду, пожалуйста. Я не дам. Паны судья, протестую. Так, я вижу. Пан адвокат, ви, повернись, пожалуйста, ви, ви, на своё место. Это сваливание! Я, я тебе засужу, блядь! Мы подаем еще один иск на Что пана адвоката за Я, я свою данный, данный, а, Тишина, тишина, тишина. Дан, данное okay. дело рассматривать будет уже второй, второй судья. Okay. Итак, э, собственно, okay. мы ознакомились с информацией, которую нам предоставили. А, данные вроде бы как Записи. подтверждены, но, э, к сожалению, э, довольно много недочетов в плане людей, которые этот рапорт заполняли. Во-первых, там написано не технозон, а технозона. И почему-то это не персонаж, а локация. Это видишь док, А вы не со тикток. блин. Вот тут доказы видеокамер. При... Дайте мне, да. пожалуйста, телефон. Порванный я попрошу я не смотреть. Дайте их телефоны. Не да было там только язык. А куда вы? Где? Братья стоят! Панк, я надо избавиться от видоков. У меня рап рапортовик куда-то не... делся. О, рапортовик с возвращением. Панк, у меня рапортовик. Панк, у меня рапортовик. Секундочку. Э, че... Добрый, Секундочку. На свою у, нас, у нас тут просто диалог за ТикТоке. Итак, господин Джовелин, пожалуйста, посмотрите, посмотрите данные с камеры. Протестую, протестуй. Что там было подмечено? Были ли кадры, где эти трое что-то делали. На данных записи скажу. Я подозреваемых. Роби свои бессинства в мантии. Це французска перевдягалась в них и делала це. Не перебывай! Так. Це? На каком моменті, Менте? Яка хвилина, яка секунда? Бо тут відео за добу, Господин прокурор, <реку> Господин прокурор, ласка, час время записи. <реку> Це сталося десь о 9-й вечір, а магазинчик вже був через. Ти сталося десь о 9-й вечора. Магазинчик вже був девятий. І так, Итак, смотри, починає з 9-ї вечора. Так, смотрю, 9 вечора. Так. Угу. Так, я, я бачу. Все Ого, фан прокурор, а ви дивилися mm -hmm. Це моя ручка. запад да. да. да, Скажи. Тоді я пидлозу у нас сама. Бла, мои сама, звенчик, моя и И обе свои бещины. Да, а ви а вы впевнені в цьому? Мені не спорим докази я того, що вона сидить. Так, пожалуйста, дайте мені, дайте мені камеру. камеру. А я тут бачу, я, я бачу, як ви, пане прокурор. Я любила Ігорьочка, я не могла, бля, так поступити. Я, я любила це його. Це а, я це це. а я бачу. А ну, не бачу. Бачу. пане суддя, зробіть тишу в залі, будь ласка. У мене є заява по цьому запису. Підтримую. <связать> Будь ласка, покажи а, мне еще можете раз можете видео, подать? я хочу это записать. Почекай. Я видео удалил, я сохранил видео с котиками, посмотрите. <связать> Йо, <связать> я, <связать> я <связать> можу, <просить> так, а ну, тихо, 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 а тихо. Я могу это записать, я могу это Пан судья, я побачил очень интересное видео. Я попрошу тишину в зале. Итак, Uh, мы посмотрели, собственно, втроем видосики, да, у меня есть uh, видео с котиком нам понравилось, но uh, начиная с, камер, с 9 камер, вечера, камеру. тише, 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 тише. Uh, так вот, мы посмотрели видос с котиками, он был красивый, uh, на записи с камер uh, с 9 часов uh, ничего подробного мы не нашли, потому что, судя по всему, точной даты или времени наверное при... времени правильнее будет да точного времени мы Что не знаем а спустя 30 минут ни хрена мы не увидели простите за собственно, слово ни хрена я бачу а... все видео я ее рассказать... судей, я хочу выступать, и су... быть по... господина... сейчас я попрошу господина я попрошу я попрошу господина рядовского выйти и рассказать нам точное время Если оно такого есть Це... Давай, давай тобі просто перекажу, як було, коротко стисло, Судяк. щоб було зрозуміло. Вот. Вриваються вони в магазинчик, п'ють пиво. Ну, як, як на на ну і після раніше использувався вже третій Сука, предмет. Шановний не лже, не випадку. Не Дозвольте виступити. Мы Над представник... Мы, директор, директор мы не на день рождения. Так, <ссвязь> а, гос господа, адв... <ссвязь> господа адвокат и, и судмедэксперт-адвокат, ну, mm -hmm. а, обсудите раб. между собой, кто из вас выйдет первый и будет, собственно, я Слово не Тишина, тишина, тишина. Итак, господин адвокат, рассказывайте. У меня есть два сертификата. Первый это сертификат на усыновление. Написано 2023 год. Пана французская усыновляет Кактус Максим. А, нет, Теперь сертификат про смерть. 2024 год. Смерть кактуса Максима. Причина смерті невідома, смерть экспертиза показала, що кактус був в войне. Да. Ну, вам это ничего не бумаги. Так, господин Жавелен, пожалуйста, французский знакомьтесь с данными. Усыновлю кактус. <реку> вас... ну, і, і це на перший Хорошо, день. Мы вас тихо, услышали. Присядьте, тихо, пожалуйста. Тихо. Пане адвокасудного експерт, та, а вас, а вас не Черт. смущає той факт, що карту звувуть ігор, якщо не погуляєтесь? Да? Це просто ім'я для хату. померлий кактус а? Максим. А в не, немає, Максим це передні кактус, не... який вже помер. <реш> Перевож, На, так як Максим ігор я не Ігор. бачу. Ігоря забудь поточного кактусу, а до не... цього у неї був кактус Максим, Як який так, так само внаші помер. Внаші Мінь, один в внаші... один. Вона вже загубила один кактус. Вона це його я? Внаші я внаші Дякую за інформацію. Це був так, хорошо, дані. <хи> <хи> і так, Тишина. Вони тишина. Я Францівний попрошу. Ігор. Я попрошу господина прокурора і господина. <хи> <хи> тут Господин прокурор, Господин прокурор и господин пожалуйста, я попрошу вас поговорить, поговорить и сделать очередь из всех, кого вы хотите допросить. Пане у меня еще доказательства. Господин адвокат, а, вы я можете хочу подойти, вы можете я подойти хочу, к господину. Займитесь с этим, пока я, я запонят. Господин Люцифер, ну, подойдите. Я, я буду а, останим козыром. Я, я, пан. Пан. я вас спросил, кто из вас прийдет. Господин Люцифер, господин. У меня Пожалуйста, меня Пожалуйста, подойдите ко мне. Прокурор Адвокат, подойдите ко мне. Максим, все. А, все, нема. <связать> Все, Люцифер, под... Люцифер доказать, пожалуйста, да. подойдите ко мне. <связать> Люцифер, подойдите ко мне. <связать> Господин адвокат, Диан Дравел. Долго, а, сиди а. сюда. У меня есть выпуска с банку. Покажите на выпуск. Так творится. Вы сочетаны не из Америки? Да, я из Америки. Вона отрымала да, да. э, эту Итак, страховку а... за смерть кактуса. За смерть Максима. И теперь у нее формула страховки на Игоря. Я попрошу вас помолчать. Итак, господин Люцифер, господин Андрео, подойдите к Максиму и составьте очередь людей, которых вы будете допрашивать. Так, так значит, это все Максима. Мы, мы допрашиваем а Максима. Мы, допрашиваем а карателя. Sabes, Бля, и мы допрашиваем... И мы запрашиваем Австралию. Я допрашиваю, это серый и француз. Это не мой запрос. Вот тебя не может быть просто... Да, смотри, я хочу Не, не, я допрашиваю французку. Просто возьми его тоже. сюда, маманю, маманю, петрыхай его зубы!

Я попрошу. Знаешь, как вам эти тиктоки? Все тихо. Так вот, я попрошу перед тем, как все будут вызывать, я попрошу. Ладно, я передумал. Короче, давайте просто посадим, даже. Не, не хуя. Не, я заборняю. Так вот, перед тем, перед тем, как мы начнем спрашивать. Перед тем, Папа, как мы начнем спрашивать остальных всех людей, я попрошу, э, собственно, объектов в клетке выбрать, кто из этих троих будет отвечать за весь, собственно... Валик. Валик. Валик.

если э, много будет шума, взять пистолет и перестрелять здесь тех, кто будет шуметь. Итак, э, господин, господин Технозон, э, я попрошу вас либо встать, если вы сидите, либо же зареспавниться, если вы сидите, и прийти, собственно, сюда и рассказать нам. Ну, либо вы можете сесть оттуда разговаривать. Итак, господин прокурор. Да надо э, мне его допрашивать. У меня, у меня, у меня есть... Uh, он по-моему вообще исчез. Я так, промывал, вот, и... он, думаю, что Значит так, а, подождите. А, давайте ты... я расскажу свою версию событий. Так. Давай, я только... Ладно. Давайте. Вот, Давай, значит, вот, если... -то сад... смотрите, вот, все из... Как, э... На что я там насрал, ты говоришь? На кактус? кактус. Да, Нет. Не, не с... не вы... как тут не носила... да на... Дайте Поклад. сказать, я вы не, не понимаю, что дыри. я сделал. Ну давай. он, он кактус, а это записать. Он сам сказал, сам я. это записать. Мне просто Все началось с того, что мне. Француженка предлагает, мальчик, чтобы я заплатил мальчик, ей 100 баксов, чтобы мальчик. она забрала заявление. У меня есть доказательства в чате, в Телеграме. А... У, у нас есть с тобой чат в где про 100 баксов Андрау, идет речь? попрошу записать, Ой, она ответила так. Она ответила так. Она ответила так. Она теперь выходит да, за меня замуж. А, Наконец-то ты согласилась. Господа, господа, а? я попрошу, я попрошу задать один вопросик. А, господин Нет. Технозон, Нет. А, перед тем, перед тем, как а, говорить про замуж, вы понимаете, что когда вы говорите замуж, вы предлагаете выйти вам, чтобы она вышла, ну, собственно, ну, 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 ну типа, ну. Ну, типа, понимаю, что, типа, она, типа, ну, 100 баксов, короче. Не, я, говорим, я, я, говорим, я могу да. понять, если бы он сказал, типа, «Жмите», но он сказал, он сказал о том, что у меня он есть хочет выйти переписка. замуж. И мой адвокат уже имеет эту переписку, так что завылось и пиздак. понял? Я, я был... Госп... Господа Французска, у меня к вам вопрос. Я-то Подожди, блядь, подожди. Господа французская, у меня к вам есть вопрос. Вопрос к вам такой. Данный момент был до заявление, или после подкупа? Попытка подкупа была, была только что. Я не знаю, кто ему там выдал телефон. Шо, кажется, Смотрите, а в... э, Вай, э, дай, дайте свой телефон, уважаемые. И уважаемые, и уважаемые телефон. Господин я... судья, вы телефон. Я, туда скриншот скину. Бля, туман, я туман, да. судья, на скриншоте видно, что товарищ Тихно пишет 100 баксов и за заявление, 200 и фото члена не моего. Скажи, скажи, что технозон не виноват. Я сдам lonely>. остальных. Ну no, спасай, будь человеком. Кто это? Новый вопрос. Где вы видите у господина заключенного телефон? Съела, блядь! Что, все съели, да, блядь? Итак, телефон, телефона я не замечаю. Все В жопе нет? А -а -а -а. давай, не было? Товарищ студент, зайдите сейчас в Телеграм. Вот и все. Товарищ я докон, все закладки, он были скинуты. Это подделка. Вы реально мне Телеграм скинули? Это подделка. Ну, это реально Телеграм. Это а, а, так, ну. еще я, я, я попрошу, я попрошу э, господина, господина Андрео э, подойти сюда и. Короче, <особ> <сосе> господин Андрео, подойдите, короче, пожалуйста. Э, господин Хару, господин Хару, подойдите. Прошу моего начальника, Ой, я, у меня его яка ручка. Господин Карл, трошки. я вам что чего? хотел сказать. Ручки не он підход, он не підход, мне... не підход. Пане судя, Люцик, рятуй.

Судья сказал прикрывать пистолетом свою. Да, господин Фара, я вам что хотел сказать. Мне предоставили конкретно с полным подтверждением и доказательствами тот факт, что была попытка подкупа, что подтверждает, что господин Технозон виновен в данных действиях. Там написано, О, что это был взялся Варик. Взялся не читал, не. Послухай ты, э, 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 пане судья, Ладно. попрошу что, зона да, до клипки посады и назад. Ну, ну присаживайтесь, господин Технозон. А я Ладно. не хочу. Это, блядь, пиздеж был. Меня обвинили, ложно обвинили. А, подделали, мчат, подделали не чат не Телеграм. Меня. Мы вы, разглядаем... как судья очень, очень справа предвзято справа. отнеслись к рассмотру этого а дела. Тестую, Никаких анализов, блять, моего гадкого. Ой, меня убили. Мы, мы а разгадаем вы выкраденный... выкраденный кактус. Пан судья, вам было на не новые доказы. Блин, да спустись с ним. Она может назначить ты наивысшему миру. Вот, <реклама> э, э, да, да. да, пидзахе с ней. Господин прокурор, господин прокурор, подойдите сюда. Да. А, я бы хотел, а, и господин адвокат, а, господин технолог. Варик обсирается да. уже. Итак, господин господин лена, и... пускай, пускай, пускай. А, Смотрите, смотрите, а, какой итог у нас на данный момент. Если, если вы оба будете согласны, судно это может завершиться. А, итак, смотрите, а, я понимаю, я, я понимаю, но господин судья, у господина судьи смена заканчивается. А ч, ч злоцик злочинцы на свободе? дивіться. судья, двигайтесь. Знаєте, я хочу останній виступ, і далі ви будете приймати рішення. Хорошо, у вас по последнему. Ну добре, так, значить, з матеріалів досудового слідування встановлено, що обвинувачені, здійснили Шо? крадіжку з магазину, а саме викрали пляшку пива та дві пачки гігієнічних прикладок, Чим завдали матеріальної шкоди власнику магазину. Це діяння підпадає під статтю 185 кримінального кодексу України. Крадіжка, крім цього, підозрювання... протестую, це не крадіжка! Які не просто виходить вона. за межі здорового глузду, а й принижують моральність та суспільну мораль. Йдеться про наругу над кімнатною гослиною, а саме кактусом на, на ім'я Ігор. Такі дії кваліфікуються як хуліганство, вчинене з особливою зухвалістю. Стаття 296 Видите, кримінального віди, кодексу України. Війде. Також можуть місце ознаки жорстоко положення об'єктами. Пане, пане суддя. Зубек там и флу. Я кто за 299 230. Да, девочка, хорошо. Мне <связано> хорошо стало. Итак, а, господин Каратель, поднимите, пожалуйста, вторую руку, если вы слышите нас хорошо. Хорошо. А, в итого суд постановляет, а, что господин Технозон а, <связано> полностью... Как я правильно сказать? Виновен в своих деяниях и э, ему назначается высшая мера наказания. А в нашей ситуации это казнь. Господин Варик э, попадает в лечебную лечебницу э, с травмами жопы и посттравматическим синдромом. Госпожа Фокс лена э, находится на данный момент под э, условно-досрочным с возможностью окупа, если она вернет две пачки проклада госпоже Елизавете. А, собственно, на этом суд с моим участием заканчивается. Так же самое и все остальные, такие как Акерманова, Максим, Андрео и мы все встаем. Так <соспёздный> встаем. Судья, нихуя, блядь, диплом купил и пошел на...